Все видно, уважаемые зрители и подписчики. Остальным, конечно же, соболезную. Итак, вот мышка поставляется в такой вот у нас коробочке. Тут какая-то хуёвина, смотрите. Это премиум. Охуеть. Вы только посмотрите, какие волны, смотрите. Оп. Опа. Что это у нас тут? А это мешочек под мышечку. Тут у нас провода. Такие вот. Нихуёвые инструкции. Это, блядь, грипсы. Плюс глайды. Короче, в ахуе. Итак, вот сама мышка за миллиард, блядь, гривен. Такая вот она охуенная. Но у меня нахуй аж мандраж доначился, потому что это пиздец, я таких мышей не видел никогда в жизни, блядь. Секс. Ну просто секс. Посмотрите на все ее дырки. Ну и в принципе все, дамы и господа, распаковка закончилась, блядь. Вон